Nous étions, Monsieur le Président, au niveau du jugement d'adjudication. Est-ce que vous savez que par ce jugement d'adjudication, le navire en question est désormais la propriété exclusive de la société Sonidpêche? Разве после решения суд первой инстанции на суд корабль, вы знаете, что этот корабль принадлежит Sonidpêche эксклюзивно? После какого решения? Решение первой инстанции, как после продажи, что корабль им принадлежит эксклюзивно. Я не знаю, какое решение там. Вы это решение получили обманом. Я не участвовал ни в судебных заседаниях. Вы сделали все, даже на доску не вывесили, когда это заседание состоялось. Ces deux gens-là, ils n'ont pas assisté à l'audience. C'est qu'ils n'ont jamais connu ça. Ils trouvent ça anormal. Alors, est-ce qu'il sait que ce même tribunal a ordonné au service compétent de l'autorité maritime de procéder au transfert du titre de propriété du navire conformément à la réglementation en vigueur à la société Sonidpêche? Если ты знаешь, что это решением, это судебное заседание было решено, чтобы передать им документ о собственности этих кораблей. Если ты в курсе, ты это знаешь? Кто вам передал документы о собственности? Документы на право собственности находятся у меня. Le document de la propriété de ces bateaux se trouve avec lui, original. Alors, dis-lui que ces documents n'ont aucune valeur juridique. Он говорит, твои документы никакой юридической значения не имеют. Bon, ensuite, oui. Ensuite, vous avez parlé dans votre document, dans votre plainte que vous avez introduite contre la société Sonidpêche, vous dites que la société Sonidpêche a corrompu. La société Sonidpêche a corrompu qui? Qui? Ваши заявления, вы писали, есть Sonidpêche de la вам махинация, коррупция, коррумпирование. Он мошеннический путем получили все документы. Он кого обманули? Кого он делал мошенничество? Мошенничество. Чуть микрофон держи дальше. Ты по твоему заявлению сказали, что Sonidpêche делал мошенничество. Мошенничество путем тебе забрал корабль. Он кого обманули? Вы обманули суд, Колумб, то есть подали заявление и указали договора, которые не существуют. Под номером 8 и 14, пожалуйста, посмотрите. Il y a eu la plainte que Sonidpêche a déposée au tribunal de première instance, qui est de l'escroquerie. Ваше заявление в суд от 29.05.2019 года за номером 378. La plainte numéro 369 qui a été déposée, il trouve ça de la corruption. Заявление вы указали, секундочку. Эта претензия вытекает из договора на оказание услуг фрахтования двух судов. Не существует таких договоров между Бриз и Сонид. Parce qu'il n'y avait pas eu de contrat entre Brise et Sonid. Si on porte plainte contre lui, c'est qu'il trouve ça des choses qui n'existent même pas. Ah, c'est ça la corruption. Это мошенничество, да? Обман. Конечно, это обман суда. То есть вы скрыли, что есть договора субфрахтования, а сказали, что есть между Бризом
и санитом договора на оказание фрактования двух судов. Покажите их, где есть договора между Бризом и санитом. Вы хотели получить от меня подпись в ДПЖ, прессовали меня, но вы не получили. Вы обманули судью, сказали, что есть такой договор. И судья выносит, это что, не коррупция? Выносит решение от 26 сентября 2019 года, что она утверждает договор от 16.03.2019 года между Санит и Бриз. Покажите этот договор, подписанный мной. Vous avez déposé une plainte là où c'est écrit que vous avez un contrat entre Sonit et Brise. Le contrat qui n'existe pas. Vous avez trompé le tribunal de première instance en vous donnant la décision qui indique que le contrat là existe, alors qu'il n'y a pas eu de contrat entre Sonit et Brise. Ah, c'est bien et j'espère que ça sera mentionné au primitif que la corruption, c'est sur la base d'une plainte que nous avons déposée contre la société Brise. Maintenant, Monsieur Sergueï, est-ce que Monsieur Sergueï, toutes les décisions qui ont été rendues contre la société Brise, est-ce que vous estimez que tous les magistrats qui sont intervenus, ces magistrats ont été manipulés et la société Sonitipes a escroqué par rapport à toutes ces décisions qui sont rendues par ces différents magistrats? Du tribunal de première instance, de la cour d'appel jusqu'à la cour suprême. Разве вы считаете, что все решения, которые Sonitpes получили от première instance до Верховного суда, все было коррумпировано или нет? Как ты считаешь? Это нормально? Это обман, да? En passant par le tribunal du commerce et le tribunal du travail. Через торговое судебное заседание и трудовое судебное заседание, все это было обман, все решения, которые они получили. Parce que à tous ces niveaux de juridiction, vous avez perdu. Потому что все эти уровни, которые вы были, вас судили, вы проиграли. Смотрите, с самого начала вы обманом в заявлениях в суд подали за это. В коммерческом суде вы считаете, что мы проиграли? Так читайте. Вы с самого начала заявляли, что договора субфрактования подделаны, а коммерческий суд, вы судитесь, но решение номер 60 с Бригом и признает суд. И вы говорите, на Украине по пункту 1 и 2. Так кто врет, я или вы? Il dit, première chose, il n'a pas perdu partout. Au tribunal de commerce, il a porté plainte là-bas, où c'est indiqué là-bas qu'il faut juger par la loi ukrainienne. Vous avez reconnu là-bas le sous-affrètement. C'est-à-dire là-bas, il n'a pas perdu. Les autres là, c'est à la base de la première demande, la première plainte que vous avez déposée qui n'était pas correcte, qui vous fait gagner les décisions. Mais la décision est sur la base duquel nous avons dit que c'est la loi ukrainienne. Номер 60. Est-ce que vous n'avez pas Номер perdu? 60. Est-ce que Numéro 60. le tribunal s'est déclaré incompétent? Пусть адвокат подскажет, под каким On номером говорит, вы трибунал его подали сюда. судебное заседание декларировали, что они некомпетентны. Они сказали, что они некомпетентны. Он говорит так. Суд некомпетентный. Торговый суд говорит, что он некомпетентен. Parce que c'est la loi ukrainienne, c'est vous qui l'avez dit. Как некомпетентный, если состоялось 2 заседания? Сам он говорит, почему Бриз подал против Санит напрямую, на каких основаниях? Я сказал, по статье 673. 2 заседания судился Бриз с Санитом. И там
доказали, что существование договоров субтрактования, не чего-то другого. И Санит судился с Бригом, решение номер 60. Кто сказал, что он некомпетентный или этот самый? Au tribunal de commerce, vous avez fait 2 jugements là-bas. Un jugement quand c'était entre Sonit et Brise. Brise a réclamé sa location directement à Sonit Pêche. Là où on a demandé à Brise de faire venir les preuves. Ça, il n'a pas perdu là-bas. Vous êtes en séance d'audience là-bas. D'accord. Vous avez jugé avec Brig, lequel vous avez dit il faut vous référer à la loi ukrainienne. Parce que vous reconnaissez là-bas le fret, le sous-affrètement. Les 2 bateaux. Et c'est ça à reconnaître. Non, si vous parlez de... Non, c'est pas moi. Это то, что надо говорить, признать или нет. Значит, они сказали, что надо украинский закон смотреть. Это они признали сопротивление. Решение хозяйственного суда? Да. Конечно, да. Нам нужно отнести, оно не закончено, нам нужно отнести доказательства, что Бриг должен Brise. Бризу. Я думаю, что En ce qui concerne le tribunal de commerce, il faut qu'il amène les preuves qui disent que Brig le doit à Brise.